В этом году на православном фестивале было представлено более 150 работ из разных городов России. Поддержку и помощь в проведении фестиваля оказали Национальная ассоциация телерадиовещателей, фонд святого всехвального апостола Андрея Первозданного, Государственный телеканал «Культура» и Международная академия телевидения и радио. Из 150 работ лишь несколько были удостоены специальных наград. Документальный очерк «Несказочная история» был особо отмечен членами жюри за проникновенный рассказ о человеческих судьбах. Прекрасный фильм о человеческих судьбах, где вы только их нашли. Очень трогательный. Автором документального очерка «Несказочная история» был передан спецприз – чудотворная Абазинская икона Божьей Матери. Очень редкая икона Албазинской иконы Божьей Матери, которая называется «Слово, плоть, бысть». И вообще она покровительница людям, которые занимаются словом. Все люди ждут доброты, воплощенных дела. Все люди ждут доброты, в том, как и мы. И нам только нужно помнить об этом. И надеюсь, что эта иконочка будет вам напоминать э, об этом, э, о той э, жажде э, доброты, которая окружает нас, и будет вдохновлять вас на добрые дела. Этот конкурс является знаковым событием в православной жизни страны. Владыка наш, управляющий архиепископом Никон, благословил меня передать вам поздравления и благословения на труды. И э, наш приход лично, крестодушный храм, тоже пожал труды ваших дел, потому что одна из наших прихожанок благодаря Уфимской Демечке получила квартиру в Стритамаке и сейчас на Благополучен живет. Ведь популяризация идеологии традиционных религий ведет к утверждению общечеловеческих ценностей и объединению людей. А это, в свою очередь, является основой возрождения духовных основ народа. вот вы знаете, в этой работе ни слова не было сказано о православии. И не было ни одного кадра, связанного с православной тематикой. Но тем более ценно, что жюри этого православного конкурса столь высоко оценило эту работу. И, как нам кажется, главное в любой религии. Это добро. А в этом фильме добро совершали вы, дорогие наши телезрители. Спасибо вам большое за это.